Гремит, стучит, к тебе бежит. В эфире София, работаем с Таро. Давайте посмотрим, что к вам спешит и что с этим делать, собственно, да. Если это что-то, что может не понравиться, то, конечно, я буду задавать дополнительные вопросы, как и из этого выйти, либо для чего это, да. Но если это понравится, тогда нужно, конечно, будет спросить, как задержаться в этом прекрасном и чем-то прелестном, да. Я напоминаю, дорогие друзья, что каждый день сегодня в 16 по Киеву я выйду в эфир. Это будет YouTube и TikTok и Facebook Вильна Украинка, моя страничка. Вы получите ссылочку. Вчера я, прошу прощения, я ее отправила, ссылочку на мой политический аккаунт, на другой. Вот, и поэтому, возможно, многие не смогли посмотреть, но вы можете смотреть, конечно, в записи. Сегодня я все проверю. Вот, и вчера я сняла не для многих знаков, потому что на январь видео сейчас снимаю для знаков зодиака, но сегодня постараюсь доснимать все остальные, потому что завтра эфира не будет. Я забыла, что у меня прием, важная встреча, вот именно в это время, и никак не получается. Раньше тоже у меня запись, и позже тоже у меня есть работа, поэтому, вот так вот. Если сегодня для всех знаков не успею, значит, послезавтра на январь доснимаем, и до Нового года буду каждый день я выходить в эфиры. Конечно, я вас всех приглашаю ко мне на комплексные чистки, вы можете их приобрести для своих друзей, для своих знакомых, да. Мы не влияем там на свободу воли человека, вот, мы просто помогаем человеку чиститься, поэтому это можно делать, конечно, совершенно анонимно, то есть человеку не обязательно даже знать. Итак, дорогие друзья, гремит, стучит, к тебе спешит. Давайте посмотрим, что к вам спешит в вашу жизнь. Ой. Фух. Смотрите, здесь будут какие-то разлады в отношениях, да, здесь будут какие-то манипуляции. Возможно, вы встретите человека, например, да, короля, он может быть такой, знаете, душевный, он может быть такой, это может быть хороший психолог, не обязательно по образованию, это может быть вот по жизни, да, от природы, хороший психолог. Он может быть такой, знаете, эмпатичный и выслушать, да, и знает, как себя подать, и как тебе понравится, и что тебе как бы прочувствовать может человека и так далее. Но двойка кубков, дорогие друзья, здесь перевернутая, и тройка мечей. То есть либо вас затянут в треугольник, либо в вашу жизнь зайдет кто-то третий, вы можете об этом узнать. И по королю кубков это будет какая-то, значит, тогда привязка, да. Это могут быть, конечно, разборки, потому что карты все перевернутые, дорогие друзья. Это могут быть разборки эмоциональные, это может, конечно, быть выпивка, либо еще какие-то срывы и так далее, да. Вот, поэтому какая-то информация, возможно, у вас как бы и нет прям отношений каких-то, да, иногда люди переписываются, но надеются уже на что-то, да, вот вчера, например, я в конце прямых эфиров отвечаю на 5 вопросов, вчера больше ответила, там 6 или 7 было вопросов, вот, я выбрала. И очень многие, да, пишут, что вот мы переписываемся, я жду человека. Все равно, даже когда ты переписываешься с человеком, ты надеешься уже, да, особенно девушки, мы такие, мы сразу можем там 10 лет уже в голове пронеслось, как мы вместе пожили, какие у нас дети, где мы отдыхали и так далее, да. Потому что хочется вот этого счастья, хочется быть с кем-то вместе. Поэтому, возможно, вы просто узнаете про этого человека, что он не свободен, да. Потому что, смотрите, король кубков в минусах, когда этот человек, да, вот когда здесь больше как бы доминируют у него его темные стороны, тогда в минусах такой человек может манипулировать вами и долгое время при том, да, такой человек любит, чтобы было так, как ему нужно, такой человек любит, чтобы другие люди принадлежали ему, вы понимаете, и он может манипулировать настолько откровенно и настолько изысканно, вот так бы я сказала, не то, что откровенно, в принципе, откровенно, но такой человек может говорить, да нет, ты все неправильно поняла, да, но оно как бы на поверхности, когда разбираешься, вот, оно понятно, что глаза открываются у человека, но изысканно может так манипулировать, да, что вы можете бросить свою карьеру, вы можете ничем не заниматься, то есть, как бы, такой человек может захотеть вас поглотить, чтобы вот вы были только в его власти, понимаете? Давайте я, конечно, спрошу, то есть здесь, смотрите, тройка мечей, да, это про то, что
А возможно, если вы сейчас треугольники, да, тогда вам говорят, выходи, потому что перевернутая тройка мечей, у нее есть прямой отсыл на то, что избавляйся, выметай всех людей из своей жизни, которые тебя предавали, потому что тройник – это предательство, и все это прекрасно понимают. Не нужно надеяться, если вот вы захотите все-таки зайти, не нужно надеяться, что пронесет. Такой человек, он может вам годами петь, да сейчас я разведусь, да у меня общий бизнес, еще что-то. Это все недостойное поведение, совершенно. Поднимайте свою самооценку, потому что если вы хотите зайти в тройник, если вы остаетесь в тройнике и так далее, я не хочу никого обидеть. Я говорю о том, что самооценка ваша, значит, не на должном уровне. Значит, вы не верите, что вы можете встретить свободного мужчину, достойного. Ну, если вы мужчина, значит, что вы можете встретить достойную женщину, свободную, где не нужно будет скрываться, где не нужно будет играть и так далее. Понимаете, не нужно будет никого обманывать, ведь потом все равно бумеранг до вас возвращается. Дорогие мои друзья, давайте посмотрим, что с этим делать, что вам с этим делать, что вам с этим делать. Ну, что делать? Вот отсекать то, что я уже, в принципе, сказала. Вам нужно отсекать, вам нужно говорить нет, так не будет. Так не будет. Если человек сразу не расходится, очень многие поют, да я такой несчастный, да ты. Да не настолько они несчастные, они просто хотят развлечений, потому что несчастный человек, он принимает, но достойный человек, он принимает решение, ну а зачем я буду, если я несчастен, значит со мной другой человек тоже несчастен, потому что я не могу ему ничего дать хорошего. Значит, я буду честный, да, и я просто выйду из этого кризиса, и все. И тогда уже заходят люди в отношения. Это про достоинство, да. Вот, поэтому здесь не нужно стесняться, нужно отсекать. Либо ты сейчас решаешь вопрос, например, да, свой, если ты говоришь, что ты такой несчастный, или, ну, женщина так же само, да. Вот, здесь нужно тогда дать себе отдохнуть и исцелиться после этого. То есть здесь нужно отсекать вот это все, да, чтобы вам здесь не вешали. Еще раз говорю, потому что это вас может поглотить. Король кубков, вы можете, этот человек может вам, например, привязывать какую-то, ну, то есть привязку делать, понимаете, когда привязка может быть, конечно, и через алкоголь, еще что-то, да, когда вы уже будете потом подсознательно, это вот опыт людей, понимаете, когда подсознательно ты ждешь, когда он приедет, и ты ждешь не когда он уже лично даже приедет, да, вот, а ты знаешь, что он там привезет что-то выпить, или еще какие-то другие вещества. Бывает даже такое, подсаживают специально, чтобы человек с крючка не спрыгнул. И, конечно, параллельно идет, ну, то есть кекс и так далее, понимаете? Вот, поэтому здесь вам нужно отсекать. Рыцарь мечей. Не нужно молчать, не нужно, если вы уже в треугольнике, еще раз говорю, какое-то время вы уже побыли, значит, открывайте свои глазоньки, дорогие мои друзья. Сейчас очень кармический год. Вы отработаете свою карму, вот эту негативную, только тем, что вы осознаете, да, вы скажете Вселенной, мне очень жаль, что я на это повелась, либо повелся. Мне очень жаль, что я был в таких отношениях. Мне очень жаль, что я хотел разрушить чью-то семью. Я осознаю сейчас свою ошибку. Прости меня, Вселенная. Прости меня, я тебя люблю. Все этого достаточно. Ну, конечно, нужно выйти тогда из этих отношений. Просто так об этом говорить, это ни о чем, понимаете? Вселенная не дурак. Она нас создала, она прекрасно все замечательно понимает, да? Вот. И что с этим делать? После этого четверка мечей. Нужно успокоиться, побыть наедине, да, успокоить свои мысли, поработать со своим менталом. Если вы долгое время уже в таких отношениях созависимых, вот, тогда опять-таки здесь вам рекомендована чистка, да, не просто где-то полежать, а вам нужно чистить себя, потому что если вы чувствуете вот эту привязку, то нужно, конечно, и диагностику желательно сделать, либо берите и сами чиститесь, но отсекайте все это. Хорошо, если вы выйдете из треугольника, давайте я спрошу, ну, что будет дальше, да, что будет дальше, может быть? Что будет дальше? А дальше будет девятка кубков, смотрите, я просто зависала, думаю, вдруг еще какие-то тяжелые испытания, да, вот, не хочется расстраивать, конечно, людей, а дальше будет девятка кубков, а это исполнение желаний, дорогие мои. Девятка кубков, это когда вы полностью довольны и собой, да, вот, и своей жизнью, но также девятка кубков говорит опять-таки, здесь будет у вас пресыщение благами, вот так можно сказать, но, знаете, не нужно в этом, конечно, закисать. Просто иногда вот это есть минус девятки кубков, да, когда у человека настолько все хорошо, всего столько много, понимаете, что, собственно, он
ну, может, опять-таки, да, где-то надмерно уже начать что-то там праздновать, да, вот свою свободу, может быть, либо исполнение какого-либо желания. Поэтому Вселенная вас обязательно наградит за ваш решительный этот шаг. Берегите себя, работайте со своей самооценкой, и вы найдете для себя, да, королева найдет каждая своего короля, императрица найдет своего императора, миллионы людей на этой земле. Будьте счастливы!